Раз. Проводам, ток по рукам, телефон во все голоса говорит пока. Пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве, и пиджак не из кармана. Если подожди до утра, до утра. Но странный стук зовет в дорогу, то ли сердце, то ли стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово «Верь». И опять на вокзал, и опять проезда, и опять проводник выдаст ее и чай. И опять не усну, и опять мой вновь отскользнет, не постыдится слова. Прощай, но странный стук зовет в дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово «Верь». Но странный стук зовет в дорогу. Может сердце, а может стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово «Верь». Верьте, и все будет. Хорошего дня!